Всем привет! С вами Маша. И сегодняшнее видео было не в плановое, но на какую тему? Я только что пришла с английского и пошла во двор прогуляться. И увидела вот это вот. Сейчас я придвину поближе камеру. Вот, вы видите? Это сток тюльпана. Вот, в принципе, он такой измочаленный почему-то. Вот. Не знаю, прорастет ли он. Ой, аккуратнее бы с ним. Лишь бы он выжил. Но сейчас не об этом. Посмотрите еще на вот это чудо. Вот. Видите? Тоже приближаю поближе. Это росток тюльпана. То есть сейчас так тепло, что ростки тюльпана прорастают. А у нас именно на этом месте растут тюльпаны. В принципе, это очень странно. Сейчас же январь, и мир перевернулся вверх ногами. Как могут в январе, то есть сейчас как раз зима, и как могут в январе прорастать тюльпаны? Вот. В принципе, если у вас есть какие-то идеи, пишите, пожалуйста, в комментариях. Я всех пролайкаю и обязательно прислушаюсь. Ну а я буду думать, что делать с этими тюльпанчиками. Сейчас я вам поближе еще подвину. Вот, видите? Что делать с этими тюльпанами? Ведь сейчас ударят морозы, наверное. Сейчас же январь или в феврале ударят морозы. И сейчас у меня зябко очень. Я куртку потоньше одела, и мне стало очень зябко. Я сейчас выйду на солнышко. Будет лучше. О, вот так хорошо. Вот. В принципе, как вы думаете, что лучше сделать? Либо закопать эти росточки как-то-нибудь аккуратно, чтобы они не погибли, либо все просто оставить как есть, и потом уже принимать меры только при морозе, или вообще их не принимать. Подумаешь, тюльпаны. Напишите, пожалуйста, об этом в комментарии. Буду вам очень благодарна. Ну а сегодня планируется еще видео, коллекция моих кукол, так что не пропустите. Всем пока-пока.